В эфире Пятого канала программа «Час интервью». Я Сергей Дрофеев. Здравствуйте. И наш гость, точнее, мы сегодня в гостях у председателя Верховной Рады Владимира Рыбака. Здравствуйте, Владимир Васильевич. Добрый день. Разрешите поздравить вас с назначением, которое наверняка для вас стало неожиданным. Итоги минувшего года. Начнем с этого. Бурное обсуждение вызвал состав нового кабинета министров. Эксперты сделали вывод – семья президентская укрепляется. Ключевые министерские портфели ответственные за финансы, взяли люди, близкие, как пишут журналисты, семье. Ваши оппоненты заговорили о монархии. Что вы им отвечаете? Ну, я думаю, что это вы, вы журналисты, так вот, трактуете семья. Я знаю у ну, всех людей, которые сегодня затверждены на те или другие посады в уряде. Президент за основу взяв професіоналізм е, спеціалістів і назначив на ті чи інші посади. І тоді мене можна до що відносити, тому що мене недавно вибрали головою Верховної Ради. Все, я думаю, все не так. Час покаже. Президент сьогодні два роки придивлявся до уряду 2010-му були вибори, всі працювали на виборах. Президент дав можливість групі фахівців спробувати себе на виконавчій владі попрацювати. До оцінку, сьогодні десь половина вже уряду замінена. Прийшли молоді люди, які проявили себе. Яка сім'я може бути, якщо прийшов працювати голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації, пан Вілкул? Прийшов міністром працювати, теж фахівець, там йому 40 років з Дніпропетровська. Ці люди показали. І люди сьогодні жаліють, що ці два фахівця прийшли працювати в уряд з області людей живу. З області, так. Да. Коли аналізуєш роботу, їх роботу там. В області. І за два роки ти побачиш, що область Дніпропетровська розвивалася стабільно по всім напрямкам. І житло будувалося, і нові робочі місця були, і заробітна плата вище, і соціальні питання. І той досвід, який є, хай вони на рівні країни. Ну, время покажет. Все люди. Время покажет. Это да. люди сделают вывод в итоге. Да. Я хочу вернуться к законотворческой деятельности. В конце минувшего года делили комитеты Верховной Раде. Последним неразделенным, и это символично, потому что особенно западная пресса писала, Украина никак не определится, куда ей идти. Последним неразделенным комитетом оказался комитет по вопросам евроинтеграции иностранных дел. Как вы считаете, вопрос возможного вступления Украины в таможенный союз, он должен выноситься на референдум или достаточно обсуждение голосования в парламенте? Что касается евроинтеграции и таможенного союза. Евроинтеграция в всех партиях, в пяти партиях, которые пришли в парламент, это одно из главных вопросов. И тут никаких разногласий То есть Украина -вектор не меняет? Не меняет. Треба європейські стандарти життя і навчання, і охорони здоров'я, і зарплати, і робочі місця, і таке інше. І, і тут є, і, мабуть, буде спільна заява по цьому питанню. Всіх фракцій розглядається це питання. Що стосується. І, нашего соседа России. Россия для нас – это стратегический партнер. И есть политика, есть экономика. Более 60 миллиардов долларов наш рынок находится в России. А это рабочие места в Украине, это заработная плата, это доходная часть бюджета. І так само в Росії. І що стосується двосторонніх відносин, ніяких тут проблем немає. Що стосується таможенного Союзу, то наші експерти зараз працюють, вони дадуть свої рекомендації, вони дадуть свої роз'яснення для депутатів. В Верховной раде. То мы будем. будем Придёт время будем разъяснять это, это понятно. Питание. Но президент заявил о том, что Украина хочет присоединиться. Не все поняли формулировку, честно говоря, к некоторым правилам таможенного союза. И в этом контексте я хочу узнать вопрос возможного вступления. Украины в таможенный союз. Или, как сказал президент, присоединение к некоторым правилам ТС, он будет выноситься на референдум, есть уже соответствующий закон, или обсуждаться в рамках парламента, голосоваться. Украина никакой заявки никуда не направляла. А сегодня выучаются отношения, э, относины. Э, Расглядывалось вопрос один плюс три. Сегодня э, особые какие-то там есть. стосунки, особливе питання, де ми можемо працювати разом, так, тому це питання вивчається. І сьогодні питання о вступу України в таможений Союз не стоїть. Сьогодні вивчається це питання. Тому прийде час президент сказав, то, що сказав, що ми вивчаємо питання, і по деяким питанням ми будемо співпрацювати з таможеним союзом. Так воно буде. Помогите тогда понять заявление нового министра иностранных дел Украины. До назначения было заявление о том, что Украина одновременно может быть и в зоне свободной торговли Евросоюза и в рамках таможенного союза. Да, есть разные думки. Но сейчас фахивцев. человек получил портфель. Есть разные думки фахептиев. Тому эти думки сегодня выпчаются и сказать, что только Евросоюз или только Таможенный Союз, никто сегодня не может сказать. И треба получать это очень ретельное питание. По поводу будущих возможных референдумов я вас хочу спросить о том, как будут считать, так же как на минувших выборах, к чему я. Мы с вами встречались летом, и вы тогда сказали, что веб-камеры на участках для голосования, они просто необходимы, потому что они подтвердят, Выборы будут честными и прозрачными, сказали вы. Именно в таких выборах и заинтересована власть. Что мы увидели в итоге? Да. В итоге увидели фальсификации, в итоге увидели беркут на некоторых участках, и до сих пор результаты не определены на пяти округах. И никто вот, до сегодняшнего дня из власти ни разу не предложил взять записи с этих камер, о которых так много говорили летом, и явить их как доказательство честности определения того или иного победителя. Нужно все працювати, нужно, если потребно, менять закон. Мы должны все сделать, чтобы научились и пользоваться камерой. И считать. И камеры потребны, треба камеры. 2005 год рік выборы Европа признала, питань серьезных не было. 2010 -й. Вибрали президента, ніяких питань не було. Е, осінь 2010-го, е, місцеві органи не було. І зараз по 224 округам і по многобандатному округу немає серйозних е, замічань. Але е, помилки треба аналізувати і висновки робити. Треба, треба якщо закон не спрацював, будемо вносити. измены до закону Это есть сегодня опять фракции, представители всех политических сил. Я думаю, мы найдем ответы на это вопрос. Но это обнадеживает, потому что когда Беркут порой заменяет закон, вот это уже трагедия для государства. Беркут Беркут стоял между двумя политическими силами, чтобы они не побили друг друга. Треба научиться. А пострадали культуре. простые люди. Да, от да. Вот это же надо ж лидерам политических сил все сделать, чтобы люди простые не страдали. Это вы правду кажете. И руководство Беркута, чтобы помнило о том, они должны охранять людей, а не входить в людей клином, как это было в Николаевской области. Ну, эх, выборы прошли, Эхом они еще отзываться будут, и в том числе непосредственно в вашей работе. Поэтому еще журналисты будут вас докучать такими вопросами. Я вас сейчас хочу спросить про украинскую ГТС. Вы сказали, что судьба нашей трубы будет решаться в ближайшее время. Ваша цитата. «Я бы не хотел, чтобы по прошествии времени мы бы вывезли эти трубы на металлолом». О чем вы, понятно. Но Кремль нам ставит условия. Да консорциум газовый, если и будет, то он должен быть двусторонним, говорит Москва. Украина, Россия, без приставки Европа. И вы хорошо понимаете, если Украина отдаст свою трубу в Москве, Москве или в аренду, или продаст, Кремль через украинских олигархов, имеющих отношения к газу, может, ну веревки видите с банковой, и наверняка он будет пытаться это делать. Круг замыкается. Какие тогда еще шаги остаются у Киева с его ГТС? Никаких решений по этому вопросу не принято. Идут переговоры, рассматриваются варианты. Але я думаю, что треба вирішувати это питання, потому что ГТС надо модернизировать. Бо что она уже э, свій. А сумке. сама Украина не потянет эти а, да. Украина сама не потянет, и нема таких финансов. То есть только Москва остается? И, и не только. И сегодня идут переговоры, э, варианты. Украина-Россия, Украина-Россия-Европейский союз. Э, президенты встречаются. Не буду забегать вперед. Я думаю, ответ на это питание в 2013 году будет найден. Владимир Васильевич, мы даже если захотим забежать вперед, мы не сможем, потому что Кремль поставил забор вокруг Украины в газовом вопросе. Европа, говорит, в вашем консорциуме не будет, только Киев и Москва. Это вы так думаете. Я, я слышу, что говорит Владимир да. Владимирович Путин. Идут, и идут, вы идут на сегодняшний день консульт... консультации. Не только с Москвой. Ну а как? Это вопрос должно быть разглянуто, чтобы было выгодно Украине и выгодно тем державам, которые хотели бы разом эксплуатировать эту газотранспортную систему. То есть, если вас правильно понял, Украина с этими государствами сильнее в отношении договоренности с Москвой, чем договорилась бы она одна. Да, правильно? В данном э, случае у нас есть стратегичный партнер Россия, и переговоры идут с Россией, и переговоры э, никогда э, никто не отменял с Европейским Союзом. Вы так в общем ответили на вопрос. Наверное, не время для конкретики. Все рано, потому что идут переговоры. Именно вы в 1991 году может, поправите меня, по-моему, в 91-м в Донецке открыли первую украинскую школу, так? Да. Я к тому, что украинский язык, вообще тема украинского языка вам близка. Соответствующая рабочая группа уже закончила свою деятельность, и в скором времени Верховная Рада будет рассматривать поправки в закон об основах языковой политики. А это значит и новые драки в сессионном зале, и митинги на улицах. Вопрос вам, как человеку конструктивному, это отмечают и ваши оппоненты, чтобы окончательно не расколоть украинское общество. Какие пункты из действующего языкового закона вы считаете необходимо убрать? Вот ваше мнение. Да, в 1991 году была открыта первая украинская школа, потому что батьки приходили до меня на прием и просили это сделать. Ми зробили це на сьогоднішній день. Це питання остре, непросте. Я прошу депутатів, що якщо хочете поштовхатися там біля трибуни, поштовхайте, поштовхайтесь, але жорстокості не повинно бути. І це може питання і буде розглядатися, але є сьогодні конституція. Давайте виконувати Конституцію є українська мова. Російська мова вона не є язиком, не є мовою національних меншинств. Тому що, будемо казати, половина на половину сьогодні розмовляють. І сьогодні треба все-таки визначитись. Йдуть напрацювання Конституційної асамблеї. Конституція це питання буде розглядатися. Будуть і другі питання там зміни до Конституції 96-го року. Тому треба буде, щоб спеціалісти сідали вчені, я знаю, фахівці, громадські організації. І будуть якісь питання, які будуть розглядатися. Багато-багато раз. І е, порозуміння, якщо не буде, то треба буде деякі питання виносити на референдум. Язиковий вопрос. Може, може бути і, язик, і язиковий язиковий випробус. Ну, люди повинні знати, о чому, йде, е, яке питання. И эти фахівці должны, прежде чем выносить на референдум, людям надо объяснить. Может, придется спросить у людей это питание по российской мове, но принимать изменения до Конституции должна Верховная Рада. Я хочу вас тогда все-таки относительно некоторых важных пунктов спросить. Вы, как спикер парламента, Наверняка имеете ответ. Как вы считаете, лимит языка, чтобы признать его региональным, нужно ли повышать с 10 до 30 процентов, как предложила ваша коллега Анна Герман? Как вы считаете? Я думаю, что можно рассматривать вопрос, какой процент, это будет 15 процентов или 20 или 30 процентов. Можно, но нужно э, теперь уже смотреть и другие языки национальных меньшинств. Но они могут тогда остаться за скобками. Да, вот они могут остаться за скобками, и тут нужно смотреть, потому что могут возникать теперь, теперь различные конфликтные ситуации. Так может не поднимать а сегодня, сегодня вопрос вообще-то стоял о русском языке, потому что он не является сегодня в Украине языком национальных меньшинств. А потом уже вот принятие этого закона зацепило и целый ряд языков еще других. Поэтому вопрос этот очень серьезный, и он требует очень серьезной проработки, очень серьезного изучения. У нас практически не остается времени. Мой последний вопрос. В свое время Виктор Янукович предлагал вам возглавить КМДА. Вы отказались и предложили своего бывшего зама Александра Попова. Поэтому, ну, скажем так, ответственность за Киев, коль вы предложили, несете и вы лично. В парламенте уже около полугода, наверное, может быть, чуть меньше, лежит ходатайство КМДА о назначении, с просьбой о назначении даты выборов мэра Киева. Когда, вы считаете, могут быть проведены эти выборы? И надо ли, по-вашему, объединять должности главы КМДА и мэра столицы? Я думаю, что выборы будут проведены в 2013 году. В мае, по-моему, заканчивается каденция Киевсовета. И я сторонник был с самого начала, что выборы нужно проводить совместно. Городского головы и депутата. Чтобы это был и мэр, и глава администрации одно лицо. Вот. Проводить мэра или, будем говорить, городского голову. Так города Киева и депутатов Киевсовета вместе. Что касается э, двух должностей, я думаю, что вполне реально после выборов, что эти должности можно объединить. На пятом канале вы смотрели программу «Час интервью». Я Сергей Дрофеев. И сегодня мы беседовали с председателем Верховной Рады Владимиром Рыбаком. Спасибо, Владимир Васильевич. С праздниками вас. Спасибо. Успехов вас вам тоже. С Спасибо.